Важная информация. Я наконец-то создал свой курс «Как стать успешным и богатым». Нужно купить вот такой шпатель. Кстати, у меня курсы бесплатные. Я за это деньги не беру. Купите шпатель вот такой. И пойдите по соседям, уложите плитку. Нужно хотя бы 100 квартир обойти с таким шпателем. И тогда успех будет в ваших руках. Быть добру.